Привет! Вы на канале Амир ТВ. Мы сегодня открываем девятую пятерку киндеров и еще один. Что там такое? Такой мотоцикл. Вот такой мотоцикл у нас попался красного цвета. У нас было два вот таких бирюзовых, а теперь у нас два красных. Эти мотоциклы могут ездить на заднем колесе. Вот такой вот прозрачный оранжевый мотоцикл. И вот такой клевый у нас мотоцикл. Мотоцикл может ездить вот так вот на заднем колесе. Ну или либо как и все обычные мотоциклы, только очень быстро. Он маленький, но очень скоростной. Стволка. Падает. Ракетный пулемет. Есть шприц водный. Это и есть водный шприц. Нужно положить его в воду, набрать воды и 4 пистолетика в коллекции. А у нас только 3. А у нас, наверное, нет синего, да? Нет, у нас есть, у нас нет зеленого. Так, вот такой вот у нас водный пистолет. Вот так вот он выдвигается, водичка туда набирается и вы мокрый. Ой, для коллекции вертушек мне попались вертушки. Вертушечки попались. Да. И у меня уже в прошлом выпуске попадались вот такие две. Вот такие вертушечки на этот раз у нас. Две. Красные и синие. Вот такая вот вертушечка у нас. Голубенькая. Можно вот один день ее сделать голубенькой с оранжевой, вторую зелененькая с голубеньким по настроению. И вот такая вот яркая красно-зеленая вертушка. Или красно-белая. Кому как нравится. В одном киндере из этих вертушек попадется целых 2 вертушки. Ой, мне попался такой вот чудик. Так, вот такой вот инопланетянин нам попался с коллекцией наклеечек. Сейчас мы его соберем и будем смотреть, как он работает. Легко, я знаю, как работает. Этот. У нас такого еще не было. В серии их 4. Нам попался такой вот красный. Такой вот у нас инопланетянин попался, человечек. Непонятный, с ушками. Тут у него открывается голова. И тут мы сложили наши наклеечки. Такая вот гармошка. С наклеечками. Часть мы приклеили, часть оставили на потом. Так вот складывается. Очень удобно, чтобы не потерять. Ом-ом-ом. Мы открываем 5-й киндер-сюрприз на сегодня. Но он не последний. Да, но сегодня у нас будет не последний. Не говори, что это белка. Не белка, а
который у нас был, только это. Вон он. Вот такой у нас Это- вкладыш, на котором написано, что нам попался алтайский тигр. Ну и с обратной стороны вся коллекция Animal Planet. А вот и сам тигр собственной персоной. И предпоследний, больше ничего нету. Покажи пустую коробку. Вот, ничего больше и нету. Да, это был последний. Вот мы вам показываем пустую коробочку. Собранный заяц! Ура! Новичок! Вот такой зайчишка у нас попался. У нас его еще не было. И теперь нам не хватает до полной серии всего 3 животных. Так, ну с обратной стороны, как всегда, вся серия Animal Planet с 15 животных показана. А вот и наш зайчишка-трусишка. Вот такой вот ушастый заяц. Держи. А больше нету. Его напущенное шовное яйцо. Наверное, малыш.